Обычно вот так, да, нет. Обычно два. Это за два. А, один здесь. Ну, туда лишь два. Слава богу, что ребята приехали. Машин много. Делают, видимо, все, что от них зависит. Я думаю, так. А мы приехали с автобуса, вышли, увидели там пламя, только-только прорывалось, ждали тут, пока они приедут. Машины. Мы ну, приехали быстро, сравнительно так. Теперь смотрим, как тушат. Как работают? Хорошо работают. Вон ребенок даже попросился, бабушка, идем я настоящих пожарников, посмотрю, как они работают. Вышел где-то на 10 минут 11 вышел с двора, поговори по телефону, увидел кучу дыма, увидел, что возгорание произошло. Скорее всего, у меня мой, мой, вариант в том, чтобы, наверное, я знаю, наверное, короткое замыкание, потому что было возле проводов. Ну, и я поговорил с товарищем по телефону, сказал, перезвоню. Я прозвонил, У меня длительность разговора шла 6 минут и 5, и 5 секунд. 6, за 6 минут они прибыли. Как сейчас работают в месте? Ну, работают, они уже где-то на протяжении уже 40, 40 минут, это, это максимум. Потому что вызвали, я смотрю, одну, одну пожарную часть. Наверное, исправили я смотрю другие прибыли. Как вас зовут? Меня Олег зовут. Олег, вы житель этого дома или? Нет, я живу напротив. Эп, а Фидери можете назвать? Летучев. Летучев. 16 июля 22.07 поступило сообщение о загорании крыши по адресу Адмиральский проспект 8. По прибытию подразделения, первого подразделения в 2218 в составе двух отделений в ходе проведенной разведки было выявлено, что произошло загорание крыши, достроенного третьего этажа и офисных помещений на третьем этаже. Сразу же был дан повышенный номер вызова 1 диск. И к месту вызова были направлены э, два отделения помощи. Э, были эвакуированы 9 человек путем самостоятельного выхода. Э, огнетущие средства подавались в трех направлениях. По автолестнице на крышу и в составе в ГДЗС на тушение офисных помещений на третьем этаже. В 3 часа 55 минут пожар был ликвидирован. Жертв и пострадавших нет, причины и убытки устанавливаются. Помощник начальника дежурной смены АКЦ Главного управления ДСНС Украины в Одесской области, капитан службы гражданской защиты Дурягин Алексей Владимирович.